Всем привет, ребята, и я решила сегодня снять новое прохождение очень интересной игры Мести. Итак, давайте начнем. Играю я, как всегда, на планшете. Это вообще игра, которая доступна на всех мобильных устройствах. Итак, начнем. Начнем мы давайте с уровня, которые мне писали в Инстаграме, в личку, что многие не могут пройти. Потому что, они просто не могут найти этот предмет. Это пранк над Мести с камином. Вот. Понятно. Так, там у нас была маленькая реклама, я ее пропустила. Так, все, начинаем. Мы видим, как Мести греется у камина, то есть наша задача в этой игре поджечь Мести, поджечь камин Мести, чтобы он взорвался. Вот. Для этого мы вроде сначала идем. Я сама не помню, как проходится этот уровень, то есть я просто беру. Нам понадобится вот эта канистра. Вот. Канистра. Я не помню, что дальше нам понадобится. Вот, еще один лайфхак, чтобы забагать на время Мести, просто заходим и звоним в звоночек. Так мы на время можем забагать Мести. О, все, она идет. Вот эти. Я не знаю. Ладно, давайте так. Обходим сейчас это, и нам надо попасть в канистру. Я уже нашла. Зачем вы мне ее предлагаете? Мне надо сейчас попасть на кухню. Зачем нам книга? Нет, это не книга, это какие-то шоколадки. Ладно, нам вроде шоколадки никакие не нужны. Итак, мы попадаем на кухню. Я не поняла. Вы видели? Она сейчас... Она не направляется... Ну ладно, она вроде направляется на второй этаж, а на втором этаже она сильно нам не помешает. Go to fireplace and the trick to complete the task. На кухню идет. Ладно, хорошо. Она так решила пойти. Пусть идет на кухню, мы... Она может меня сейчас заметить. Да блин, ну почему она меня преследует? Вы видите, она просто куда я, туда и она. Она меня заметила. Ладно, давайте ее сейчас заманим просто на второй этаж. Я знаю, как это делать. Смотрите, ребят, вы ждете, пока она вас заметит здесь. Вот, смотрите, подходим. Ну. У меня вопрос, что с ней сегодня? Мести я тут. Ну, короче, не удается что-то ее забагать сегодня. Давайте хотя бы так забагаем, потому что, вы видите, она сегодня какая-то недозабагнутая. Я не понимаю, конечно, нам что надо сделать. Вот сама что-то чуть не понимаю. Типа надо в камин насыпать вот эту фигню. Я чуть не поняла, конечно. Ребята, я поняла свою ошибку, и сейчас будем ее исправлять. Короче, здесь все логично. Короче, ребят, я чуть-чуть затупила. Ну, бывает, блин, ребят, согласитесь, с кем не бывает, когда вы... Ну, как бы, я тоже Да, я в первый раз прохожу эту игру. Да, вот всю канистру взяла. Мы сейчас канистру берем и идем на кухню. Божечки, помогите. Короче, ребят, мы идем сейчас на кухню, и нам надо взять воду. Я не понимаю, куда она идет. Короче, смотрите, нам надо сейчас зайти вот сюда, налить сначала воду в камин, а потом канистру. И теперь бежать со всех ног. Она нас где-то заметила. Ладно, ничего страшного, сейчас убежим. Все, ребят, мы убежали, и теперь ждем результата. Как же пройдет наш пранк.
удачно или же неудачно. Так, кстати, кто хочет, чтобы я снимала побольше прохождения игр, подписывайтесь и ставьте лайки. Буду обязательно снимать, а также... Все, смотрим. Ужас! Итак, ребята, мы прошли эту главу. Вот. Я хотела сказать, что комментарии у меня на некоторых видео не работают, так что можете писать в любых других комментариях. Я их обязательно буду замечать и снимать разные другие прохождения игр. Ну, давайте еще одну пройдем игру, потому что там не могли тоже многие пройти, так что давайте сейчас проходить будем. Итак, ребята, сейчас у нас будет пранк с желе в ванне. Вот. Многие спрашивали, где найти желе. Вот. Что потом добавлять в ванную? Сейчас я вам все покажу. Итак, ребята, мы сейчас идем багать Мисти. Позвоним несколько раз в звоночек и пойдем. Да, Ребелин, все, давай, ну иди к звонку ты. Вот, мы сейчас, нам надо сейчас на кухню попасть. Как вы знаете, она иногда, я не знаю, то ли это совпадение, то ли это игра так сделана, что Мисти иногда узнает, где мы, и она спецом идет туда. Желе мы находим на кухне вот в этой полочке, возле холодильника, возле такого холодильника, вот желе вот. Вот холодильник, вот желе. Теперь надо на второй этаж пойти. А можем не так пойти, можем кратчайшим путем пойти, блин. Вот что за фигня. Идем в басрум, да, там, где она умывается. Это одна из, вот, да, вот сюда мы идем. И еще берем вот такой синий шампунь. Да. Теперь заходим в ее ванную. Сюда тык. И добавляем вот это средство. А теперь бежим со всех ног, чтобы Мисти не заметила, что мы тут побывали. Я так и знала. Вот почему я так и знала это? Ой, ну ладно, как бы легко от нее всегда тут убежать. Ну, блин. Да, я очень bad school. Вообще, я очень даже хорошая. И вы, чтобы всегда хорошо учиться на одни десятки, кто в России и так далее, на пятерки, подписывайтесь, ставьте лайки. А также всегда следите за моей активностью. У меня на канале всегда много всего интересного. От разных игр до влогов и разных рилсов с трендами. Так что со мной не соскучишься. И сейчас мы посмотрим... все. Сейчас мы посмотрим результат нашего пранка над злой учительницей Мисти. Вот. Ну, смотрим. Будет, конечно, кайф. Почему ванна не зеленая? У меня вопрос только. Это мэджик произошел. Позеленел наконец-то. Ура, и мы прошли этот уровень. На этом, я думаю, можно видео закончить, так как все остальные уровни, я не знаю, вы можете пройти сами или нет. Но если вы хотите еще какие-нибудь такие же прохождения игр, пишите под любым рилс, под любым видео, комментарии. Я обязательно его замечу и, конечно же, постараюсь снять прохождение этой игры. Так что всем пока, всех люблю, подписывайтесь, ставьте лайки, всем пока!